Бьет за парты ласковый звонок. Веселый смех на время умолкает. Учитель начинает свой урок. И все вокруг как будто замирает. Здравствуйте, дорогие учителя, наши любимые, наши преподаватели, поздравляю вас с таким теплым и приятным для вас праздником. Вот этим знаменательным днем, днем учителя. Профессия учителя сочетает в себе мудрость и молодость души, доброту и строгость, креативность. Вы ваш труд невероятно сложно оценить, ему просто нет цены. Вы столько сил вкладываете в свое дело, и мы бесконечно благодарны вам за это. Любви вам, терпения, счастья и благополучия. Дорогие учителя, хотим поздравить вас с вашим праздником Днем Учителя. Пожелать вам крепких нервов. Надеемся, что ваши ученики всегда вас будут радовать только положительными оценками и дарить вам хорошие эмоции. Хотим сказать вам спасибо за ваш труд, за проделанную работу, поблагодарить за все, что вы для нас делаете, и пожелать всего самого наилучшего. Спасибо. От всей души поздравляю вас. Всего вам наилучшего. И терпения, и силы воли. Итак, мы вас очень любим, и мы хотим, чтобы вы дальше нас учили с той же жизнерадостностью, чтобы мы получали от вас новые знания, и нам, и вам было интересно проводить в школе время. И, конечно же, я хочу вам пожелать здоровья, ведь ваша профессия непростая, она, конечно же, вам понадобится. Счастье, оно и так у вас уже есть, это мы. Ну и вы для нас тоже счастье. С праздником вас, наши любимые учителя. Всего вам самого лучшего. Дорогие учителя, с праздником вас. Всего самого наилучшего. Мы желаем вам побольше талантливых учеников и всего самого классного. Мы вас любим. Хотелось бы пожелать учителям счастья и терпения в это сложное время. Дорогие учителя, желаю вам не прятать свои прекрасные лица за масками и крепкого здоровья. Желаем счастья, здоровья, любви и радости. Пусть в жизни будет много возможностей для реализации ваших идей. Желаю вам терпения и стальных нервов. Желаю счастья и послушных учеников. Желаем радости и долгих лет жизни. И здоровья, и счастья, и хорошего здоровья. Мой добрый учитель, ну что ж вы молчите? Слезинки нежданно блеснули в глазах. Вы мир нам открыли, и где мы не жили, а школа всегда будет в наших сердцах. А школа всегда будет в наших сердцах. Because I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy, clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy, clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy, clap along if you feel like that's what you want to do. Учителя. С Днем Учителя! Поздравляю всех с Днем Учителя! С Днем Учителя! Мы вас любим!